Ты нежная скрипка, хотя и считаешь себя контрабасом. А кто-то, возможно, решит, что ты музыки чушь. Но мне-то известно, что если ты счастлив, а значит, любимая, рядом. Ты нежен, как чуткий смычок, и как скрипка стоуст. Ты мрамора глыба, которой еще не касался ваятель. Но каменотес свою нежную душу вложил. Ты яростен и необуздан, как враг, и жесток и опасен. Когда не с любимой, ты неуязвим, как Ахилл. Но если любимый холодное слово и миг отчуждения, опустятся руки, замрут на губах соловьи, тогда и Ахиллу захочется плакать, терзаясь сомнением. А вдруг ей не надо такой неуемной любви? Ты мрамора, глыба, но чуткая скрипка с любимой. Обиженная песня. Пришла с ней ко двору, такое в жизни было. Вещички соберу и убегу в Манилу. Она меня давно манила. Но можно и поближе, мне в общем все равно. До Люберец доеду в зачуханном вагоне, промерзну на перроне и возвращусь домой, где слезы милый слижет, объявит выходной. Любимый имя свято, всем другим его носящим изначально верю. А после разбираюсь, есть ли право на это отношение и имя, что совпадает с именем любимой. Вот совсем свеженький романс, кто читал, то знает. Не приходи на полчаса, нам будет мало постоять, уткнувшись в шею у плеча, как жилка бьется жизнь моя. Не приходи на полчаса, чтоб в нежном взгляде утонуть и так стоять, глаза в глаза, и не дыша, боясь моргнуть. Не приходи на полчаса, губам не хватит тех минут, быстрее высохнет роса, чем им наскучит быть в плену. Не приходи на полчаса, да что я, и мгновенье век у любящих на их весах, что у судьбы там в рукаве. Губы любимы совсем не похожи на все остальные губы. Руки любимы совсем не похожи на все остальные руки. Голос любимый особенный тоже. И каждым нервом, всей кожей вдруг ощутишь, что касание — блаженство. Видеть и слышать — блаженство. Странно, что остальным они кажутся далекими от совершенства. Спасибо.